застали в подвале одного из пятиэтажных домов твориться непонятные вещи. Подвал большой, и многие жители там деревянные сарайчики себе построили. Хлам ненужный хранить, соленья на зиму ставить. И вот начали бояться туда ходить. То двери не могут в подвал открыть. Тянут на себя, но никак. Едва поддастся, снова захлопнется. Будто ее изнутри держат. И когда наконец откроют, а никакого шутника там и в помине нет. То замки кто-то с дверей посрывает, но взять ничего не возьмет. Днем, когда из подвальных оконцев свет брызжет, шум уличный проникает. Еще ничего, а к вечеру звуки непонятные бродить по подвалу начинают. Не поймешь, то ли вода в трубах колокочет, то ли стонет кто-то за спиной. Приехали как-то в гости к одному мужику из этого дома. Да под вечер. Выпили, закусили и послали хозяина за банкой соленых огурчиков в подвальный сарай. Побоялся он в страхах своих признаться, накинул курточку, ушел и пропал. А гости так подпили, что только под утро о нем и вспомнили. Спустились, а он лежит там в разорванной рубахе, весь исцарапанный, с топором в руках и мертвый. И по щепьям от досок видно было, как отбивался он от кого-то, да не отбился. Проверила подвал полиция, ничего не нашла и засаду на ночь оставила. Спрятались они за трубом, сидят, поглядывают, да без толку. Тьма такая, что без разницы, открыты у тебя глаза или нет. 12 миновало, час, и слышат они шорох, будто вдоль стены кто-то пробирается, да так явственно, что они почти видят страшный длинный силуэт. Замерли полицейские, пистолеты из кобуры тянут, второй шорох, третий. Слева заходят, справа, все ближе к ним. Защелкали предохранители, шорохи смолкли. И тогда вдали скрип раздался, словно некто огромный в железных сапогах по железному полу шел к ним. Волосы дыбом, мороз по коже, целятся они в темноту перед собой, и только дверь к ним распахнулась, такой стук над их головами, точно кто-то пытался длинным стальным ломом их всех уложить. Дробь промахнулся. Весь дом проснулся в час ночи от бешеной пальбы в подвале. Когда приехала подмога, в живых остался только один. Да и тот ничего не мог сказать, поскольку лишился разума. И было отчего. По результатам расследования выходило, что они просто-напросто перестреляли друг друга. А вот по какой причине выяснилось значительно позже. Когда еще одна засада чуть не погибла таким же образом, но спаслись тем, что после шороха и скрипа, когда раздался стук, включили мощные фонари и увидели, что никого в подвале и не было. Потом произвели там раскопки и в дальнем углу в подвальной жиже обнаружили 3 трупа. А жильцы вспомнили, что как-то слышали в подвале шум яростной драки. Но, как водится, никто на него не обратил внимания и даже полицию не вызвали.
А те трое так и забили друг друга насмерть. Лишь остались от одного шорох, от другого скрип, до третьего стук.